школы или других учебных мероприятий. И наш слоган — это в первую очередь, что мы знаем, чем занять каждого из вас. Можно следующий? Итак, в течение нашей продуктивной работы мы смогли познакомиться с 118 уникальными людьми и провели следующие мероприятия. Итак, первое мероприятие, которое у нас прошло, это был киновечер. Мы проводили его на базе общежития Саратовского социального экономического института, на которое пришли около 17 человек. Следующее масштабное мероприятие – это был турнир по футболу, который проходил здесь, на базе спортивной площадки СГТУ. На нем пришло 42 молодых человека, на котором мы поиграли в футбол и провели такой мини-турнир. Следующее мероприятие. Мы ходили по 3 школам. Мы сходили в школу ВЭЛ, 10-ю школу и лицей номер 2. И мы провели такую игру, как «Бизнес-старт». Ребята на себе попробовали, каково это создавать свой проект, как его лучше презентовать в более креативной форме. Итак, здесь у нас есть примерные даты, как мы формировали свою команду. 18-11 числа мы собрались нашим маленьким составом и продумали, чем же мы хотим заниматься. И 24 числа мы стали планировать наши мероприятия. И 26-11 мы запланировали наше первое мероприятие как киновечер, на котором мы посмотрели фильм «Временные трудности». Также недавно мы сняли видео о нашем проекте, который вы сможете посмотреть в группе ВКонтакте, который называется «После школы». QR-код будет после презентации, вы сможете перейти на нее. Итак, сейчас самая важная информация, ребята, в первую очередь для вас. Мы планируем провести турнир по PlayStation 8-12 числа в 6 часов вечера в «Молодежь плюс». Мы приглашаем каждого, вы сможете попробовать себя в разных играх, посоревноваться. А также следующим масштабным мероприятием мы планируем провести вечеринку в новогоднем стиле. Подробную информацию о времени вы также сможете посмотреть на нашей группе. Итак, все же хочу представить ребят, которые трудились вместе со мной над данным проектом. Это Дмитрий Окунев, Крючков Иван и Валерий Тамчишин, и я, Хоменко Софья. И еще раз хочу сказать, что мы знаем, чем вас можно занять. Ведь чаще всего ребята после учебных занятий занимаются всякой ерундой, не знают, чем себя занять, и просто ищут какие-нибудь сериальчики на вечер. А мы предлагаем провести это время интересно и понаслаждаться временем